Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую вас, я Светлана, потомственная ведьма, на своем канале Ведьмическая энциклопедия. В предыдущем видео, до этого, я вам рассказывала о жестикуляции и мимике. Как понимать человека без слов. Сегодня продолжим. Подписываемся, ставим лайки, не стесняемся. Вот. Кому нужна моя помощь, мой номер телефона есть под видео. Нажимаем кнопочку «Еще», и там все написано, все сказано, чем я занимаюсь, и по какому номеру обратиться, и куда. В WhatsApp. Так, ну что, начнем. Теперь я расскажу сегодня, что такое расслабленность. Когда человек расслабленный, это признак контроля. Также этот знак уверенности, и контроля. Вот именно расслабленность при разговоре. Когда, так как для работников, кадровых агентов, допустим, которые подводят собеседование, подводят людей к работе, расслабленность или зажатость позы кандидата будет, индикатором того, насколько он уверен в себе. Особенно полезно обращать внимание на моменты расслабления и напряжения в процессе собеседования, Степень напряженности при рассказе о предыдущей работе, о чем-либо расскажет о многом. Хорошо ли ладил с бывшими коллегами, комфортно ли себя ощущал, успешно ли трудится этот человек. Если тело расслаблено, это может означать, что он получал много позитивных оценок своей работы. Далее. По напряжению, расслаблению также можно проверить реакцию человека на тот или иной вопрос. Если вы задаете покупательнице, допустим, вопрос, продавец, у покупателя, достаточно ли у нее средств на покупку, и она отвечает уверенно, что типа хватит, или утвердительно, но при этом вся сжимается. То есть говорит сначала уверенно, а потом сжимается, то, скорее всего, она не до конца честна с человеком, с продавцом. Напряжение у расслабления мышц позволяет судить о том, какие темы трудны для собеседников, а также вызывает напряжение. Некоторые из нас привычки работать и общаться в состоянии постоянного мышечного напряжения. На языке тела означает, что у нас слишком высокие требования самому себе. Но на самом деле напряжение не помогает, а мешает достигать наших амбициозных целей. К какому специалисту по работе с клиентами, вы скорее обратитесь? К тому, какой напряженный, или к такому, какой выглядит расслабленно? Вопрос, конечно, наверное, который расслабленный, а не напряженный. Интенсивно, люди считают, что окружающие сигналы напряжения стараются изгибать таких людей, поскольку они могут быть источником проблем и опасностей. И напротив, расслабленное тело говорит о том, что его
обладатель контролирует ситуацию, адекватно справляется со своими задачами. Если на работе, да, вы частенько находитесь в состоянии мышечного напряжения, вам стоит заняться йогой, да, почаще ходить в бассейн или посещать несколько бассейнов, потому что, ну, или какие-то массажи, да, скорее всего, заметите, что потом вам станет лучше. Напряжение нужно как-то снимать. Так, что означает прямой вообще взгляд? Да? Если во время разговора собеседник смотрит вам в глаза, не слишком часто моргая и прерывая, да, визуальный контакт с вами, это также говорит об уверенности в себе. Если в ответ на вопрос вы получаете прямой взгляд, подкрепленный, да, соответствующей мимикой, мимическими жестами, но при этом собеседник не дотрагивается до лица, то почти наверняка он не только лжет, но и сам искренне верит в то, что он вообще говорит. Таков был главный вывод, да, исследование, это еще в 1986 году, Лейзерсом. Так что, если вы спрашиваете, да, клиентку, довольна ли она вашими новыми, да, какими-то там процедурами, она отвечает утвердительно, не отводя при этом глаз, то можно, ну, то есть с уверенным взглядом, что она действительно довольна, да. Так, кисти пирамидкой, когда руки ставят, ну, как показать-то, вот так вот, когда ставят руки. Чтобы сделать пирамидку, нужно соединить, да, кончики чуть согнутых пальцев обеих рук и чуть, да, склонить кисти вперед. Руки могут располагаться как высоко на уровне груди, так и низко возле живота. Высокий вариант часто встречается либо у самоуверенных людей, ощущающих свое превосходство, либо у тех, кто скупо использует язык тела, но выражает, да, этот жест, чтобы подчеркнуть свою самооценку. Такой жест часто действительно демонстрируют начальники или ну, там, какие-нибудь замы общения при своими подчиненными, да. Руководители любят использовать этот жест, когда ставят какие-то задачи, дают советы. Ведущие, да, используют пирамидку в процессе дискуссий преподавателя. Ой, на лекциях там политики используют это, в интервью, те, кто дают интервью, звезды там. Этим жестко человек сразу обозначает, что он владеет ситуацией и знает, о чем он говорит. Поэтому он так популярен среди профессионалов в разных сферах своей деятельности, или директоров, успешных продавцов, судей, налогоплательщиков или там каких-нибудь судей, ну и тому подобное. Самоуверенный человек почти наверняка будет регулярно, да, использовать пирамидку, чтобы подчеркивать свою уверенность в себе и в своей, да, правоте, свою правоту. Когда уверенный человек в себе оказывается, да, в роли слушателя, как правило, он выбирает низкую пирамиду на уровне живота. Она, ну, короче, оба эти варианта, да, этого жеста обычно несут позитивный смысл, однако здесь нужно обращать внимание на язык тела.
предыдущему жесту. Если он был негативным, проявление пирамидки может расцениваться как подтверждение негативного значения. Так, воображаемый, так скажем, как это, меч. Вариантом предыдущего жеста является воображаемый меч. Да? Кисти расположены сходным образом, то есть они не соединены, а находятся на 20-30 сантиметрах друг от друга. Примерно так мы можем держать баскетбольный мяч или еще что-то. Отсюда название. Да, этот жест также выражает уверенность в себе. Не так жестко и агрессивно, чем пирамидка. Так, большой палец вверх. Ну, типа показывают все. О, окей, да. Во многих культурах, да, большой палец является символом. Это большинство ученых также поддерживают такую трактовку, анализируют положение и движение больших пальцев. Важно понимать, что здесь возможно различные толкования. Большие пальцы могут выражать уверенность, могут говорить о контроле над какой-либо ситуацией, вызывать скрытую надменность или даже подавленную агрессию. В ряд культур, привычный для всех нас, жест палец вверх также означает, что все типа идет хорошо. Если же палец направлен вниз, это означает обратное. Дела идут не гладко, есть проблемы. Этот жест пришел к нам, да, из Древнего Рима, конкретно когда еще гладиаторы были. Поднимали пальцы вверх большие, толпа встречала победителя, которому затем даровали свободу. Так, указывающий жест большим пальцем. Да? Как правило, большой палец мы указываем на того, кто вызывает у нас смех или легкое, да, пренебрежение. Человек, использующий этот жест, ощущает свое превосходство. В разговоре с директором или коллегами лучше воздерживаться от этого жеста, поскольку окружающие интенсивно истолкуют его как неуважение с вашей стороны будет, да? Руки в карманах, большие пальцы наружу. Что это означает? Ну, в общем, как упомянула, да, что большой палец символизирует эго. Это означает, что когда вы держите руку в карманах, но оставляете большие пальцы наружу, вы выражаете уверенность на грани высокомерия. Этот жест может быть разным абсолютно. Если человек держит руки в задних карманах, а большие пальцы составлены снаружи, значит, он пытается скрыть желаемое, доминировать над вами. Женщины могут использовать большие пальцы для выполнения влиятельности. Если женщина сопровождает, да, свои слова движением большого пальца, она может придать своим словам дополнительный вес. Вы также можете замечать, что в этот момент она слегка приподнимается на носочки, чтобы казаться типа выше. Большие пальцы за ремнем. Если человек помещает большие пальцы под ремень, да, так, чтобы остальные пальцы казались с обеих сторон от половых органов, то это означает как агрессию, так и сексуальный интерес, зависимость от контента.
В ваше время, ну, в наше время, да, эту позу часто использовали и продолжают использовать герои вестернов, ну, в кино, чтобы продемонстрировать зрителям свою мускулистость. Чаще всего герои принимают ее в тот момент, когда уже готов вытащить клинок, выстрелить, да, точно в цель. Поза состоит из двух элементов. Руки расположены так, чтобы можно было в любой момент перейти к активным действиям, а кисть подчеркивает центральную часть тела. Мужчины принимают эту позу, когда им нужно защитить свою территорию или показать соперникам, что они их не боятся. Используют ее и женщины. Жест берет свое начало и в животном мире. Так приматы кладут кулаки на бедра и выставляют вперед большие пальцы, чтобы передать следующую информацию. Я альфа-самец, я здесь главный. Это также один из способов привлекать самочку, так скажем. Сходным образом, если мужчина поворачивается к женщине и делает такой же жест, он попадает в отчетливый сигнал, что она для него сексуально привлекательная. Так что вот так. Скрещивание руки, большие пальцы вверх. Что это означает? Если человек скрещивает руки, при этом поднимает большие пальцы, он пытается с одной стороны дистанционироваться, да, от кого-то или от чего-то, скрещивание руки, а с другой продемонстрировать свое превосходство, пальцы вверх. Это интенсивный жест, потому что в этом случае человек может пытаться скрывать свое уничтожительное мнение. Его часто демонстрируют подчиненные в разговоре с начальством. С одной стороны, подчиненные чувствуют необходимость высказывать уважение к боссу, а другой не может скрыть, что у него есть на самом деле свое мнение по вопросу, который уже точно правильнее, чем у начальника. Дальше. Руки на поясе, руки в боке. Да? Что это означает? Помещая обе руки на пояс, вы показываете, что готовы приступить к какому-либо действию. Облегченный вариант жеста такой. На пояс кладется только одна кисть, так как, если вы, просите кого-то взять за новый проект там какой-то на работе, этот жест говорит о готовности приступить к нему. У оратора такой же будет означать, что он готов начать выступление и не волнуется, да, перед выступлением. Если выступающих двое, и пока один говорит, второй стоит руки в боки, это может означать, что он согласен со своим коллегой и готов перейти к своей части разговора, к своей информации и рассказать эту информацию. Так, авторитальные жесты, то есть движение рук, это самое яркое выражение власти и силы. Иногда слова вообще не нужны. С помощью одних только рук мы можем легко показать людям, что именно они должны сделать. Грамотно используя эти жесты, вы можете укрепить свое влияние и получить власть над людьми. Ниже вы найдете наиболее распространенные толкования уверенности и подаваемых с помощью рук. Я вам сейчас буду дальше рассказывать. Указывающий жест указательным пальцем. То есть что это означает, да?
указательный палец, направленный на собеседника, это фактически оружие, которое готовится пытаться повысить убедительности своих аргументов. Так поступали в XII веке, да, разве что вместо пальца направляют друг другу только шпаги, клинки, современный невербальный эквивалент этого жеста часто используется в горячих дискуссиях. Если при этом жесте демонстрируется запястье, это может означать, что человек пытается скрыть слабость своей позиции. Кроме того, указательный палец может показывать направление действия, которое вы требуете выполнить. Допустим, родитель указывает ребенку на комнату, в которой нужно навести порядок, пока не уберешь бардак, не получишь ничего, не пойдешь там гулять. Как-то так. Кстати, в Америке был проведен эксперимент. Одна группа слушала выступление спикера, который демонстрировал свои ладони, как вы знаете, да, из предыдущих, то есть я в том ролике вам рассказывала про это. Тот жест сигнала сигнализирует об открытости и искренности. Да? Второй группе достается стикер, который держал руки, ладони вниз. Как вскоре узнать, что знак превосходства. Да? Наконец, третий стикер постоянно указывал на публику пальцем. Оказалось, что каждый третий участник последней группы ушел из зала, не дождавшись конца выступления этого концерта. Сознательно или несознательно они сочли, что спикер был слишком агрессивным, хотя не могли толком объяснить, почему им так показалось. Сперва люди интуитивно воспринимают язык тела, а затем пытаются найти более рациональные объяснения своим негативным ощущениям. Жест указательным пальцем также используется для того, чтобы предупредить об опасности. Например, таким образом подкрещивают следующие фразы. Не купайся типа в этом озере, там слишком опасно. Или не ходи в тот итальянский ресторан, там не очень вкусно готовят. Руки ладонями вниз. Как мы упомянули, да, я упомянула вам в том ролике, что открытие ладони показывает, что человеку нечего скрывать. Это знак честности и открытости. С такой позиции также возможно протянуть руку, направленную собеседнику, показывая готовность что-то получить от него, если во время выступления задаете вопросы, затем протягиваете руку ладонью вверх, направленную к одному из своих зрителей. Он сразу же поймет, что вы рассчитываете получить от него ответ. Если затем пригласить этого человека поучаствовать в упражнении, он, скорее всего, согласится. Если же вы проделаете все то же самое, он будет держать руку на ладони вниз. То передается сигнал превосходства, который может оскорбить и отпугнуть человека. Смысл прозрачен вообще. Если вы хотите о чем-нибудь попросить собеседника, делайте это с открытой ладонью. В противном случае ваш вопрос может быть восприятен как приказ. Жест ладонь вниз, да, используется при постановке задачи использованию иными словами. Это жест вышедшего при общении к нижестоящему. Гитлерское приветствие крайне проявляется, это доминирование, жест доминирует, этот жест.
Тем не менее, эта техника окажется полезной, когда вам нужно показать превосходство или силу, если кому это будет нужно. Чтобы утихомирить класс беснующихся ребят, да, учитель часто поднимает руки, ладони вниз, и происходит, ну, мальчики, девочки, пожалуйста, тихо. Такого же эффекта можно добиться или, например, ладони к потолку, или убрать руки в карманы. Помните, что использовать доминированные жесты стоит только в тех случаях, когда вам действительно необходимо подчеркнуть свое превосходство. Во всех других обстоятельствах они только навредят и даже вызовут враждебность к вам. Никто не любит, да, такое, когда ему приказывают. Доминированная, опять начала. Доминантное рукопожатие, ё-моё. Так, в процессе рукопожатия можно высказывать свое превосходство. Повернув руку ладонью вниз, ладонь не должна быть повернута полностью. Достаточно того, чтобы стало видно наружную часть кисти. Это скажет вашему собеседнику, что вы хотите взять контроль на себя. Когда встречаются двое доминантных людей, порой начинается настоящее соревнование. Каждый пытается найти наилучший угол, чтобы при пожатии их рука оказалась сверху. Часто наблюдается при встрече политиков, да, из конкурирующих партий. Если кто-то присутствует, то есть приветствует вас, да, доминирует рукопожатием, это явный сигнал того, что этот человек хочет одержать над вами верх и победу. Уверенно протягивая руку ладонью вниз, он вынуждает вас занять подчиненную позицию и протягивает руку с открытой ладонью. Подобное проявление очень агрессивно. И если у вас недостаточно опыта в сфере невербальной коммуникации, вам нужно будет не скатиться на уготовную, да, вам подчинительную позицию. Что можно сделать, когда вам навязывают доминирование, да, рукопожатие это? Один из способов немедленно после соприкосновения рук сделать шаг вперед. Так вы измените положение встречной руки и сделаете приветствие более равноправным. Другой вариант – положить свою левую руку на его правую руку. Также можно левой рукой похлопать его по плечу или обхватить предплечье. Опять же, как часто поступают политики при встрече с желающим доминировать на каким-то оппонентом. Да? Руки в замке за спиной. И что это означает? Руки, сомкнутые в замок за спиной, символизируют уверенность и силу. Также этот жест автоматически заставляет вас выпрямиться, так как при таком положении рук невозможно наклонить спину. Благодаря тому, что жест дает телу приятную растяжку, человек начинает выглядеть вальяжным. Также эта поза делает видимыми такие уязвимые области, как живот, сердце, шея, что дает собеседнику понять, что вы контролируете ситуацию, а значит не испытывает потребности защищаться. Такой жест характерен для полицейских. Милиция, конная полиция. Так, патруль
а также начальников, которые наблюдают за рабочими подчиненных, за работой, за их. Если вы заглянете на съемочную площадку, если кто-то даже видел там в Москве, может, в Рязани где-то фильм снимали, может быть, еще в каких-то городах, и увидите, что кто-то прохаживается туда-сюда в такой вот именно манере, держа руки, и это именно будет режиссер. Если же подобная фигура встречается вам на конференции, то это, скорее всего, это организатор или один из спонсоров. Так, руки в замке над головой. Что это означает? Если человек держит руки, да, над головой в замке, указывая локтями по обе стороны от себя, значит, он очень самоуверенный в себе человек. Эта поза говорит: я знаю лучше, я могу решать эту проблему, которую мы обсуждаем. Таким образом, пытается сразу же заявить о своем моральном превосходстве над собеседником. Люди, которые часто принимают эту позу, любят указывать другим, что делать, и всегда рады ткнуть коллегам носом на их ошибки и не боятся использовать сарказм и игнор людей. Разговаривать с такими людьми всегда непросто, поскольку они ожидают, что собеседник признает их превосходство или отметит их гениальность. В лучшем случае, да, может рассчитывать на то, что их удастся спустить наиболее-менее равноправную позицию. Для этого нужно выбить почву из-под ног. Допустим, дать действительно сложную задачу или огорошить информацией, с которой следует, что они совершают ошибки, что чуть собьют человека спесь. И положение рук поспешно изменяется. Возможно, они начнут потирать подбородок, затылок чесать. Жест раздумий называется. Знак того, что они начали размышлять над вашей сложной задачей. В такой момент вам следует попытаться перехватить контроль над ситуацией, в свою очередь, сомкнуть руки за головой, если это позволяет форма вашего общения. Разумеется, на некоторые использования этот жест просто по привычке, но даже этот факт говорит о том, что, скорее всего, такой человек склонен к высокомерию, высокомерный человек. В большинстве случаев проявление этой позы будет определяться ситуацией. Предположим, если в процессе разговора человек чувствовал, что он в чем-то превосходит своего собеседника, или, допустим, ему удалось нащупать решение трудной задачи, до которого остальные не додумались совершенно. А еще этот жест можем означать, что человек близок к применению решения. Если ему предшествовал ряд других позитивных сигналов, значит, решение, скорее всего, будет в вашу пользу. Посадка лицом к спинке стула. И что это означает? Если человек садится лицом к спине стула, это может означать либо попытку доминировать, либо желание перехватить контроль, либо попытку заняться от нападения, защититься. Стул-барьер отражает нас от собеседника и позволяет принять более открытую позу, в результате чего чувствует человек себя свободнее. Однако отметим, что какая поза никогда не будет полностью открытой, поскольку стул выполняет защитную функцию. В середине,
В средние века, да, для этой цели использовали щит, чтобы скрыться, да, закрыться, защититься. А тут стул. Ну вот, укрывшись за стулом, то есть стул — это щит, мы смелее, свободнее выбираем слова, интерпретации, в связи с чем, да, такая поза иногда расценивается как знак комфортности. Как разные члены, да, группы начинают нападать на одного из участников. Жертва называется. Часто переворачивают стул, защищается таким образом, как правило, аккурат перед контратакой. Во. Обратная посадка придает уверенность и позволяет психологически дистанцироваться от остальных людей. В качестве этого барьера могут использоваться другие предметы. Например, человек не выходит из машины, а разговаривает через открытое окно. Специальная стойка определяет менеджера от клиентов, начальника от подчиненных. Это также объясняет, почему многие женщины чувствуют себя уверенными, когда у них сумочка стоит на коленях впереди. Не могут поместить ее вперед, перед собой в качестве барьера. Широко расставленные ноги. И что это означает? Мужчины чаще, чем женщины, расставляют ноги вширь, большое расстояние. Это поза, которая зачастую принимается на автомате у мужчин, может производить на окружающих сильное впечатление, когда мужчина встает таким образом. Тот, кто оказывает напротив него, да, напротив этого человека, часто имитирует эту позу, чтобы защитить свое тело в группе. Да. Тут же самую стойку может наблюдать у молодых приматов, которые стремятся к доминированию в группе. Доминантные самцы не встают в группу с друг другом в драку. Так что чтобы вот покачиваться, вместо этого как можно шире расставляют, да, ноги. Тот, кто расставляет ноги шире, признается лидером. Принять эту позу можно и сидя, когда, допустим, я была маленькая, и я ездила домой на одном автобусе, где моим соседом был один из, тот мужчина, который всегда сидел широко расставив ноги. И однажды вдруг я поняла, что из-за него бессознательно плотно сдвинула ноги, и мне неудобно сидеть. Я рассердилась, по какому праву он занимает больше места, чем остальные пассажиры, да. С тех пор я пробовала принимать позу везде, где только могла, и смотрела, и произведет ли это какой-то эффект на окружающих. Как правило, мужчины садятся так бессознательно, не понимая, что тем самым они отбирают у других пространство. Я решила, что лучший способ борьбы принять эту позу, прежде чем кого-либо успеет усесться рядом со мной. Я испытала свою идею на этом дядьке. Поскольку поза чрезвычайно распространена среди мужского пола, да, мужчин, я таким образом развлекалась, усаживалась таким образом рядом и с различными мужчинами, и они потом принимали нормальную позу, то есть не так широко ноги расставляли.
Так, нога на ногу. Что это означает? Так, ну, под прямым углом нога на ногу означает, что человек готов обсуждать, ну, возражать или доказывать свою точку зрения, что он прав. Если, ну, за тем, что он еще накладет одну ногу на лодыжку, а вторую на колено или на икру, это усиливает значение жеста. Такая поза говорит об уверенности в себе, спокойствии, отсутствии страха. Правда, в некоторых случаях она сигнализирует лишь о том, что человек чувствует себя в своей тарелке. Контролируя интерпретации, да, зависит от контента и проводится с учетом 5 базовых, да, принципа анализа языка жеста. Вытянутые ноги вперед, ну, в карманах руки. Когда руки в карманах и ноги, на стуле сидишь, ноги вытягивают. Если человек вытягивает ноги, при этом кладут руки в карманы, да, или на бедра, он демонстрирует уверенность в себе и ощущение контроля над ситуацией. В такой позе любят сидеть директора, владельцы компаний. Если вы хотите узнать, за кем будут последовать последнее слово, в любом обсуждении посмотрите, кто из собеседников сидит таким образом. Также поза сигнализирует о том, что человек свободно, без стеснения высказывает свое мнение. Более того, люди, принявшие такую позу, готовы внимательно выслушать своего собеседника. Так, выдыхание дыма вверх, когда курит. Сейчас многие курят. Ну, в кино часто, да, увидеть лидер какого-то, так скажем, банды, когда там кучкуются, да, люди приходят в своем обществе, да, покуривает сигарету, откидываясь, да, на спинку стула, и затем демонстративно выпускает дым в потолок. Это действительно признано подчеркнуть его демонстративную позицию. Женщины часто проделывают это, флиртуя с мужчинами. В этом случае она сперва с прищуром посматривает ему в глаза. Еще один явный знак заинтересованности в мужчине. Направленный дым в данном случае наверх указывает на то, что человек чувствует себя комфортно. Ощущение сигареты в руке добавляет людям уверенности. Не знаю, какая может быть уверенность, но уверенность сигарета придает людям. Но поскольку в наше время, да, курение в общественных местах практически запрещено, этот жест несколько утратил силу. Но сегодня в местах скопления курильщиков у входов в бары, рестораны можно наблюдать любопытные сцены. Да, курение – это, как обычно, символ статуса за последние годы практики, да, у людей. Стало из позиции того, что люди негативного отношения к курящих, которые нынче в большинстве к курящим, да, негативно относятся, и вправду при виде курильщиков кучкуются у входа, зачастую без верхней одежды. Даже в самую холодную погоду выходят, выбегают прям курить, прям так. Никак не сможет, что они используют ощущение превосходства таким образом. Крупные жесты, которые выполняются спокойно, но при этом решительно, подчеркивают уверенность в себе. Такие жесты используются лидерами, их видно издалека, они
неодолимо убеждают и даже внушают трепет. Подобная жестикуляция свойственна людям, которые не боятся высказывать свое мнение и действовать. Вы всегда увидите этот жест на выступлениях, цель которой побудить аудиторию к действию. Почти все выдающиеся актеры используют эту технику, чтобы усилить действительность своего послания. Важно понимать, что мы говорим не об ошибках, да, а рассматривающих действия жестикуляции. Все же жесты рук не должны выходить за пределы, так называемые, за пределы, да, название, как этот раз рассказывала, коробки Клинтона, да, это США, Билла Клинтона. То, что он неуверенно себя вел и одни и те же жесты делал постоянно. Потом пошел обучаться, как жестикулировать, чтобы выбирали его и слушали только его. Так, что еще я хотела сегодня вам рассказать по поводу... Давайте еще грань, уверенность в себе с высокомерием. Движения и позы, описанные, да, сегодня и в предыдущих роликах, нередко те же самые жесты, позы могут выражать превосходство, высокомерие или даже агрессию в людях. Язык тела всегда говорит громче слов, поэтому разумно задаться вопросом, где же происходит грань между уверенностью в себе и высокомерием. В этой связи полезно проанализировать жест пирамидка. С одной стороны, он свидетельствует о уверенности в себе. Допустим, когда им сопровождается рассказ кандидата о предыдущих, да, местах работы или уверенный ответ специалиста на явно сложный вопрос. С другой стороны, если злоупотреблять этим жестом в повседневном общении с людьми, собеседники могут решить, что вы хотите подчеркнуть свое превосходство над ними. В таком случае пирамидка будет тормозить эффективное общение с вами, а не способствовать этому. Никому не нравится, когда, да, на него смотрят свысока. Людям необходимо чувствовать, что с ними, да, общаются на равных, что их знания и умения ценят. Использовать пирамидку нужно умело, иначе вместо того, чтобы укрепить доверие, да, подчеркнуть свои знания, вы лишь вызовете отторжение людей от себя, особенно у тех собеседников, которые, в свою очередь, уверены в своих знаниях и в своем опыте. Если оба собеседника склонены занять демонстрирующую позицию, разговор может пойти по двум сценариям. Если бы один демонстрирующий пирамидку признают друг друга равными, общение оказывается плодотворным. В этом случае пирамидка будет символизировать равновесие сил. Однако, если каждый будет упорствовать в том, чтобы, да, он прав, а другой заблуждается в каком-то разговоре, да, выльется в конфликтную ситуацию. Такое часто происходит в политике или на работе. К сожалению, конфронтация под девизом «я знаю лучше, чем ты», когда один участник ощущает свое превосходство над другим, резко приводит к консенсусу. Так, правило, она ведет к единой жилке.
перепалки, в которые обе стороны подвигают все больше барьеров для коммуникации, в результате чего их мнение не сближается, а все дальше расходятся их мнения. Пирамидка может расцениваться как знак превосходства, и в том случае, если ею злоупотребляющие, ведущие, да, тренингов или презентаций, в случае может создаться впечатление, что ведущий человек, да, воображает, будто они вообще ничего не значат для него, или там они вообще ничто, пустое место, и ставит себя выше всех. Разумеется, стипер может время от времени использовать пирамидку. Например, вот отвечая на вопрос, в котором он является экспериментом, да, но даже в этом случае необходимо заручаться поддержкой других жестов, направленных на укрепление контента. Большинство поз, жестов, описанных, да, сегодня и в других роликах, производит позитивное впечатление, уверенность, но только если перебарщивать с ними. Если же это произойдет, люди вполне могут счесть вас надменными, высокомерными. Еще один трипер. Трипер — жест руки за головой. В определенный момент разговора он может символизировать о том, что человек в чем-то уверен, в своем мнении, в правильности найденного ответа, решения. Скорее он собирается принять это решение. Однако же, если этот жест сделает человек, который сидит, вытянув вперед широко расставленные ноги, то его можно будет истолковать как знак высокомерия, особенно если в разговоре мелькают и другие сигналы превосходства. В таком случае разговаривать с ним будет уже неприятно совершенно, с таким человеком. А вот, например, двух сходящих жестов, которые могут быть использованы совершенно по-разному: руки на бедрах, руки в карманах, большими пальцами наружу, руки на бедрах символизируют уверенность в себе, но также открытость, готовность к действию. Руки в карманах с большими пальцами наружу также говорят о готовности к действию. Однако здесь есть дополнительный оттенок готовности конфронтации, иным словом, да, это жест, одновременно выражающий уверенность, агрессию. Если спикер там начинает свое выступление с этого жеста, ему будет непросто вызывать своих зрителей, совсем наоборот, они все разбегутся от него, они, скорее всего, воспримут его штыки и будут выискивать слабые места в аргументации, задавать коварные вопросы и тому подобное. Так, что такое жесты, демонстрирующие напористость, когда человек напористый? Здоровье, напористость — важный элемент, да, уверенности в себе. Это нечто среднее между радостью и агрессией. Ваше послание вызывает куда больше эффект, если вы произнесете эти решения, но спокойно, а не крикливо и раздраженно. Почти все люди кричат и игнорируют, или же отвечают такой же агрессией. Те, кто повышает голос, редко слушает, от чего они бесятся еще больше. И всех нас есть, да, строевой директор, потенциально опасный жестов и интонаций. Поймав от собеседников сигналы агрессии, интенсивно попадаем в ответ. Они пытаются понять, о чем идет речь. Воистину надо быть Далай Ламой, чтобы не обидеться и не разозлиться, и не кричать там, да.
Если человек высказывает свое мнение четко, спокойно и твердо, люди почти наверняка слушают его. Более того, слышать и слушать они будут внимательны и с уважением человека. Если ваше тело подавает сигналы, да, уверенности, отсутствие напряжения, ситуации почти наверняка сложатся в вашу пользу. По меньшей мере вас точно как следует выслушают. Вот сегодня была у меня для вас вот такая информация. Подписывайтесь, ставим лайки. Я буду ждать ваших комментариев. И кому нужна помощь, мой номер телефона под видео. Нажимайте на «Еще», и там все написано. Ну и желаю вам, дорогие мои, белой дороги.